Соколиный костер. Селькупская сказка. Жили-были дедушка Эйо и его маленький внук Эн. И была у них собака Ая. Она помогала в тундре оленей находить, в тайге соболей да белок выискивать. Дедушка Эйо с собакой Айей на охоту ходил, а Эна дома оставался, огонь в чуме поддерживал, обед варил. Однажды дедушка Эйо пришел из тундры опечаленный, сказал: «Внучек мой Эне, нет у нас больше нашей Аи. Она от волка меня спасла, но он ее ранил. Пока я волка прогонял, Ая потерялась. В тундре темно стало, Аю не найти теперь». Эне горько заплакал. Что же делать? Нельзя раненую Аю в тундре оставлять. Тут сокол пролетал. Спросил мальчика, что случилось. Эне со слезами рассказал ему все. «Не плачь, Эне, — сказал сокол, — ты моих соколят в гнезде не тронул, ну и я тебе помогу. Возьми-ка кедровую лапу и подожги ее кончик в костре». Эне не знал, зачем это нужно, но сделал то, что велел ему сокол. Принес из чума подожженную кедровую лапу. Сокол взял лапу в клюв и взмыл в небо. Высоко-высоко взлетел, и расступилась в небе тьма. Сокол кругами летал, тундру освещал, а Эна с дедушкой Аю искали. Догорела в клюве сокола кедровая лапа, но Эна уже увидел собаку. Скоро они с дедушкой принесли ее в чум. «Спасибо тебе, смелый сокол!» — крикнул в небо Эна. Сокол качнул крылами, улетел, а в северном небе с тех пор часто загорается кругами костер, чтобы светить тем, кто хочет сделать какое-нибудь доброе дело. Люди называют этот костер северным сиянием.